прозрачней, воздух горный, под вечер даль ясна. В сосновом ветре так просторно звучат колокола. Кусты и камни спят глубоко, и весь в плену у сна. Стоит мой город одиноко, а в сердце спит стена. Мой город светлый и святой, Иерушалаем золотой. Я лишь струна в твоем киноре, я отзвук твой. Дамы и господа, давайте за такое душевное открытие поблагодарим нашу замечательную Эстер Чебан, Маргариту уважаемую и замечательную нашу Ульяну под ваши аплодисменты.